Сколько нужно зарабатывать, чтобы позволить себе дизайнерский ремонт в своей квартире? Давайте посчитаем небольшую экономику детально. Самая большая ошибка – заходить в ремонт без накопленных средств и разбираться по ходу дела. Так можно сделать, если у вас каждый месяц будет стабильно от 2 миллионов рублей свободных денег, потому что ремонт – это высокие и интенсивные траты. Минимальный качественный ремонт с нуля в квартире без отделки с работами, материалами и техникой выйдет от 150 тысяч рублей на квадратный метр в сегменте эконом. Это простыми, но качественными материалами и решениями с нормальной мебелью. Если у вас нет накопленной суммы, то не делайте дизайнерский ремонт. Сделайте простой косметический ремонт и живите спокойно, без нервяка и висящих проводов с потолка. А у меня каждый день выходят новые ролики про ремонт.